Вітаю вас, шановні, в ефірі програма Доброго вам здоров'я. Сьогодні ми знову повернемося до теми гіпертонії. Ми багато про неї говоримо, але вже з такої незвичної точки зору. Бо аби для того, щоб контролювати гіпертонію, обов'язково в кожному домі повинні бути тонометри. І сьогодні цей прилад він дуже. З одного боку доступний, але їх такий широкий сьогодні вибір, що дуже важко розібратися, що ж краще, якому танометру більше довіряти, як правильно виміряти тиск, як часто його слід робити. І ще багато інших питань. От з цими питаннями ми сьогодні спробуємо розібратися із доктором фармацевтичних наук, професором завідувачем кафедри. Товарознавства національного фармацевтичного університету Інною Баранової. Отже, Інна неванівно. Ви сьогодні тут представили різні види тонометрів? Отже. Як правильно обрати? Бо більшість на сьогодні довіряють механічному цьому вже такому старому приладу, який, начебто, перевірений і кажуть, що він найкращий. Отже, що ви знаєте про тонометри і як з цим всім розібратися? А ви правильно сказали, один із найстаріших це, звісно, механічний тонометр і або... Как более правильно называется, даже тут написано Сигма-Мамометры. Вот в нашей музее, маленьком нашей кафедре есть такой образец. Это очень старинный 40-го года тонометр, механический, который у нас сохранился. А какая история тонометра? Еще в 1763 году. Ветеринар английский в первый раз пытался провести измерения, поставил стеклянную трубочку лошади. И только практически через 100 лет появились первые прототипы наших метамнометров. А последнее изобретение тонометров, это так называемый запястный, появился достаточно недавно, в 2002 году. Ну, наверное, лидеры, вы знаете, является Япония однозначно. Сейчас хорошие, опять же, производители и Великобритания, и Швейцария. Но, опять же, как производители? Это бренды. В основном, конечно, производятся это либо в Китае, либо э, в Тайване, так скажем, и в других странах. Тонометры у нас бывают, как мы сказали, механические. Uh -huh. Вот мы видим, uh -huh. в чем его особенность. У нас есть манжета. Uh -huh. Uh, у нас есть сам манометр, который мы измеряем, и mm -hmm. груша, а также uh, то, что мы можем померить именно сами тона, так, так называемые тоны короткого. Это российский хирург еще в 1905 году сделал доклад, mm -hmm. что uh, тоны mm -hmm. можно измерить, и благодаря которому мы можем померить давление наше высокое и низкое, так называемое. В чем его преимущество? Многие считают, что оно самое точное. Mm -hmm. Конечно, да, он точный, а его основное преимущество, наверное, это цена что он самый доступный, доступный. Uh -huh. но я бы не рекомендовала в принципе его использовать людям пожилым потому что многие почему-то считают что когда мы нагнетаем воздух то по показаниям когда стрелочка у нас начинает uh -huh. Uh -huh. измерение происходить по стрелочке пытаются измерить давление на самом деле необходимо именно слушать то есть людям в пожилом возрасте очень сложно уловить эти так называемые тоны короткого. К тому же тут необходимо а, помнить, что э, в одной руке у нас, да, вот эта манжета, и мы стравливаем, что очень тяжело, в принципе, сам, а в другой должен лежать именно манометр, то есть ни в коем случае он не должен быть на столе такие вот особенности. А -а. То есть, в принципе, очень сложно, мне кажется, самому правильно померить давление. Угу. Но, опять же, от особенностей можно, конечно, приспособиться, но мне кажется, все-таки, ну, не зря же такое количество тонометров, и развивается эта индустрия, и появились угу. автоматические. Я все-таки за автоматические тонометры. Но, несмотря на то, чтобы мы его бы вам не рассказывали тонометры лучше или хуже, а мы должны понимать, что очень правильно, как правильно мерить тонометры. То есть у нас с вами а, сейчас есть тонометры на плечо, которые наносятся. Вот здесь у нас тонометры, которые на запястье. И есть еще на палец. Но у меня такого нет образца, к сожалению, пока у нас такого mm -hmm. не приобрели. А, в чем особенности их, а, для меня, я считаю, учат автоматически, потому что тут всего у нас присутствует манжета. Uh -huh. І кнопка, яку ми нажимаємо, і зразу з'являється значення. То есть для uh -huh. мене я считаю, это самый лучший, а також для людей, особливо Угу. Uh -huh. рекомендую. Uh -huh. А ті, які от на зап'ясток дуже поширені, їх можна брати з собою. А, чим що тут є а, не те, що ви не рекомендуєте особливо? Надо просто правильно мерить. Угу. Вот смотрите, Тут многие есть. считают, во-первых, необходимо, когда вы мерите автоматическими тонометрами, убрать мобильные телефоны, угу. снять все украшения, часы. И вы абсолютно правильно сейчас нанесли, то есть не надо их наносить как часы. Вот вы правильно сделали, так? Угу. И угу. А, смотрите, в чем особенность, когда вы мерите давление, у вас должно быть на уровне сердца. То угу. есть вы можете, вот это в принципе у нас является и для хранения футляр, и в то же время вы на него должны положить руку. Угу. Угу. Но mm -hmm. не так, у нас тут стол не позволяет, а на ну, уровне вы, сердца. На ага. Либо вот вы можете таким образом померить, mm -hmm. Но ну, уже без футляра однозначно. Mm -hmm. То есть главное правильно померить. Многие э, специалисты говорят, что эти тонометры хороши именно для людей молодого возраста. С mm -hmm. ну, чем это связано с эластичностью сосудов? То есть мы не будем говорить про атеросклероз, но действительно, если у вас э, низкий тонус сосудов, во-первых, во-вторых, если у вас запястье более широкая, то есть у вас не будет точное измерение. Еще есть такая особенность, если у вас были травмы, то есть, например, растяжение или переломы в этих местах, то есть у нас, где идет лучевая наша артерия, то показания будут хуже. Но я вам могу точно сказать, это достаточно необходимый прибор, особенно если вы едете в путешествие. Личный у меня пример в самолете. Женщине стало плохо, подумали, что у нее высокое давление, на самом деле у них оказывается нет тонометра в самолете, и э, думали высокое давление, давать ей давление э, таблетки от гипертонии. Угу. Когда померили давление, оказалось, у одной из пассажиров как раз запястье, оказалось у нее низкое давление. То принципі, от вам показатель, що нужен зап'ясний тонометр. Ну тут є ще така особливість. Є ж різні розміри оцього зап'ясного, так а, там головне ж теж, щоб правильно обрати, щоб не передавлював, не перетиснути взагалі, так. І а, якщо дуже зашироко буде, то теж буде неправильно. Очень хорошие вопросы, правильные. То есть на манжетах, в принципе, есть размер указанный. То есть, например, вот это классический универсальный. 22-32. А некоторые фирмы представляют манжеты, вот как мы здесь видим... Uh -huh. Снова даже попробуем включить здесь. А, ну, такой вот видите, он идет на жесткой системе. Uh -huh. Вот это считается самый лучший. То есть uh -huh. он уже за нас делает необходимое тут давление будет измерять угу. более качественно накладываться эта манжета некоторые фирмы сейчас представляют еще веерообразную манжету с чем это связано что наша рука в принципе плечо немного конусообразная угу. и поэтому считается что если веерообразная она будет больше захватывать угу. кстати еще очень такой хороший вопрос нет отключу эту манжету сейчас как правильно наносить манжету то есть в чем смысл во-первых, у нас трубка должна сюда идти. Mm -hmm. То есть, даже ну, мы видим по системе так. Затем мы наносим. И обратите внимание ну в разных фирмах абсолютно разные, есть так называемая маркировка. Uh -huh. Что она обозначает? Это значит, что вы должны нанести манжету именно сюда. Почему сюда? Потому что здесь у нас проходит плечевая артерия, uh -huh. которая, мы, которой мы измеряем давление. И это уже особенность, обратите внимание, то есть если это правая рука, мы надусим сюда, вот эта артерия, а здесь у нас артерия здесь проходит. То есть на левой руке uh -huh. необходимо вот так вот наносить. Вы поняли особенность. Uh -huh. Uh -huh. Какая еще особенность? А, у нас, как называется это от ямка должно быть расстояние где-то 2,5 сантиметра. Это однозначно. Если возвращаемся, как ее наносить, если это механический тонометр, то необходимо наносить, чтобы, ну, входил палец. Для чего? Для того, чтобы мы с вами стетоскоп угу. поместили, да, да, да. в принципе. Ну и также стетоскопы бывают разного качества, то есть, в принципе, рекомендуется, например, металлический он больше прослужит. Угу. То есть, а если это автоматические или полуавтоматические тонометры, тогда мы наносим ну, в принципе, чтобы не было, так скажем, больно. Угу. И а, воздух будет автоматически нагнетаться до того количества, как необходимо. А еще говорят, что не очень нужно тиснуть, чтобы не очень сильный был тиск, потому что тоже может изменивать показатели. Очень умные сейчас тонометры, они сами определяют, ага. какое количество. Но опять же, вы знаете, многие считают, что если я пошла в больницу, там вот будет точный показатель. Угу. Есть так называется синдром белого халата. Когда вы приходите, угу. вы переживаете, вы нервничаете, и у вас может быть давление чуть выше. Угу. Лучше всего, конечно, действительно мерить утром, не переживая, до еды. Кстати, такая тоже особенность, ее редко кто говорит, не рекомендуется за два часа принимать назальные и глазные капли, потому что они повышают тоже давление. Угу. А вы должны сесть, оперевшись о спинку однозначно. Нельзя скрещивать ноги. То есть эти особенности — не пить кофе, не разговаривать. И на какой руке тоже спрашивают всегда, направо mm -hmm. или налево? В принципе считается, мерят давление на любой руке, но а, чаще всего используется нерабочая. То есть если вы, например, правша налево, левша на право. А, каким образом это еще делается? То есть измеряется давление на одной руке, на другой руке. Если идет а, разница где-то в 10-15 мм трудного столба, а, тогда на той руке, в которой выше давление, рекомендуется измерять давление. Такие вот особенности. Ага. То есть тут еще главное делать даже не в тонометре, хотя еще расскажу. Мне все-таки считаю лучше всего это автоматический тонометр или полуавтоматический. Чем отличается полуавтоматические? Что вы видите? Здесь есть манжета и груша. То есть мы mm -hmm. нагнетаем, а он уже сам будет стравливать воздух, mm -hmm. В принципе. А ще щодо того, які краще е, чоловікам, які жінкам. Мені просто здається, що якщо зап'ясний, то кращі жінці е, можна і такий. А от зап'ясний краще чоловікові, бо інколи тут біцепси і не завжди можна дістатися до е, правильного тиску. Чи я тут не права? Ага. А, ви знаєте, Лариса, мені кажется, тут вже якби много маркетингових ходов. Тобто можна від євроє спеціальне даже женський танометр розового цвіта і здіване під сердечко. На самом деле, для чего есть такие действительно женские тонометры, считается они чем хороши для женщин во время беременности, что на 20-й неделе может быть повысится давление. Это связано с определенными заболеваниями. И, э, в чем особенность? Там больше четко контролируются и показатели, включая аритмию, И к этому тонометру уже прилагается несколько манжет. Кстати, еще очень такой момент, который бы я посоветовала обратить внимание. Если вы хотите поменять манжету, а это можно купить, в принципе, манжету другого размера, или, например, если один тонометр, а члены семьи э, разной э, комплекции, то я бы все-таки рекомендовала манжеты покупать только одной фирмы. Тобто, угу. якщо у вас одна фірма і манжети, то інші не, не меня, не, не спользувати, не примінять. Бо можуть бути інші показники. Так, да, однозначно. Угу. Ну і ще сьогоднішні прилади дають змогу, крім того, щоб виміряти тиск, можна поміряти так і пульси і а, навіть контролювати а, серцеву аритмію. Да. можно, но вы должны понимать все-таки, что этот прибор для домашнего использования, но не для лечения аритмии. То есть э, есть такая специальная маркировка, ну, например, она может быть вот здесь вот светофор, это как бы... Министерством здравоохранения рекомендуется ВОЗом вот эта маркировка, обозначение. Здесь вот, вот может быть сердечко, то есть в каждых тонометрах различная маркировка. То есть показывает о том, что у вас, скорее всего, проблема, и вам необходимо пойти к врачу. <связь> Но ни в коем случае не самому назначать лечение однозначно. Угу. Ну еще хотела сказать, что а, автоматические, полуавтоматические, конечно, необходимо заряд от батареек. А батарейки все-таки покупать необходимо качественные. Ну и могу сказать, ну такая вот мелкая особенность в принципе эти батарейки потом можно не выбрасывать, а использовать, например, в часах. То есть они не не тянут уже, так скажем, работу этого прибора, но для часов они годятся. И еще такая особенность по именно батарейкам: если вы видите на приборе, что э, мигает уже значок, маркировка, необходимо обменять батарейки, ваши показатели будут уже неточными, необходимо сразу поменять. Угу. Ну поэтому многие спрашивают, почему вот этот тонометр очень дорогой? Потому что есть тонометр еще с электрическим адаптером. В чем его особенность, что он, он может работать и от батареек, и от электричества. Он также задают вопрос, если это электричество, батарейки надо менять? Нет, не надо, потому что там идет как бы такая вот перекладка, прокладка и а, а, независимость от того, что есть батарейки, он начинает работать электричество. Ну это безусловно более дорогие модели. Угу. А, взагали, э, вот кажут, что Дуже е, чутливі е, так оці ці електронні тонометри, і е, якщо вимірювати один раз е, це такі показники тиску через півгодини це можуть бути зовсім інші. Як правильно чи е, підряд тричі виміряти, щоб визначити правильність? Всі, всі, Давлення, все ж таки тиску. Да, да. Я паніла давління, вільначина ні постоянне, тут тобто, mm -hmm. у нас не можуть бути чіткі одні і ті ж цифри. Ми даже це розуміти. Тобто, ще раз хочу сказати, головне, як ми сидимо спокойность, чтобы, мы находились, чтобы рука находилась на уровне сердца, то есть когда садится правильно за стол, не надо сбоку. И, кстати, тоже интересно, есть маркировки в некоторых тонометрах, там даже человечек нарисованный нагнутый, это значит, вы неправильно сидите. Угу. Такие особенности. И <как> правильно надо мерить его вот утром-вечером. Вы можете померить на одной руке раз. Многие считают, почему-то на этой же руке нельзя мерить. Можно. Сосуды у нас эластичны, они восстанавливаются. Просто необходимо, чтобы прошло где-то 2-3 минуты. Ну, так рекомендуют обычно. Mm -hmm. Около 2-3 минуты. И вы на этой руке можете померить еще раз и сравнить показания. Mm -hmm. До 4 раз можно. И э, все одно показники будут разными. Да. Это брать еще среднее между да, ними, так? Да, Ну, последние тонометры, последние модификации, у них есть такая функция интеллектуальная, что они сами уже автоматически высчитывают средние показания трех измерений. Рекомендуют только идут многие фирмы, там три, например, измерения. Угу. Ну, можете вы сами записывать показания там первое, второе, третье, четвертое, потом отбрасывать, например, там последние и четвертые, там второе, третье арифметически их складывать. Угу. Э, и подчас Того, як вимірюється тиск, краще не розмовляти, наприклад, телевізор можна дивитися, на щось відволікатися, ніж розго... вообще Не разговаривать, ні телефон не відключати, даже ж убирати його і е, бути абсолютно спокійним, якщо ви хочете правильні показання, знати свого давлення. Угу. Ну, якщо там якийсь улюблений серіал, дивляться люди вже такі дорослі, а, воно відволіклося. А тут щось вимірилося так можна. Ні, Нікому не можна. По-перше, це емоції, і емоції ага. однозначно будуть впливати на дання, як розговор, в принципі, однозначно нет. Угу. То есть нужно э, успокоиться, сосредоточиться, а потом уже вымиривать чтобы был настолько точный тиск. Уже э, сегодня очень много разных инструментов, и их краще все-таки э, в специализированных каких-то закладах куплять. Да, я однозначно считаю, что э, это приборы, которые необходима им поверка. Эту поверку могут только обеспечить либо аптеки, либо магазины, которые продают медицинские приборы, угу. однозначно. Я бы не рекомендовала покупать в супермаркете или через интернет-магазин, однозначно, потому что должна быть поверка. А, кстати, тоже особенно, что механические, например, тонометры, у них срок использования значительно меньше, чем автоматические. Полуавтоматы, я имею в виду, или автоматы. То есть если механические, он годится, и рекомендуется использовать в течение от года до пяти, то если правильно пользоваться автоматическим, до 10 лет дают гарантию. Поэтому mm -hmm. все-таки я бы рекомендовала, особенно людям пожилого возраста, перейти на автоматический. Mm -hmm. Ну, действительно, просто он и простейший в использовании, но это и просто зручнейший. И у всех медицинских закладах вымеряют тиск самым механичным. Ну это, я, думаю, я думаю, это связано просто с ценой. Не каждое медицинское учреждение может себе позволить автоматический. Mm -hmm. Самый точный – это артутный сфигмомометр, но он очень большой. И, естественно, связано с тем, что ртуть его сейчас не используют, ну, в научных целях, и применяют, так его, в принципе, нету однозначно. Но именно с ртутных сфингомоментров пошли вот эти показания ртутного стопчика, верхнее и нижнее давление. Ну и даже если вот вы сейчас можете попробовать померить себе... Механически будет сложнее, чем автоматическим или полуавтоматическим. То есть, если здесь я, у нас только груша, мы угу. натравливаем воздух, то здесь одна кнопка. И опять же, в современных э, э, тонометрах э, можно измерять э, и днем, и вечером. Будет ваши показания записываться на компьютер, можно это все выводить сейчас. И для двух человек вот тут угу. даже, смотрите, А и Б, там есть, например, для двух человек. То есть сейчас, ну, тут сберегается какая-то информация да. за певный час. Да, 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 это сохраняется эта информация. То есть, конечно, сейчас идут другие э, другого поколения тонометры, и слава богу, дай бог. Насколько они реагируют на э, температуру э, средовища? жарко, холодно, на сколько они могут какие-то похибки давать? Безусловно будет э, измерение погрешности, но она не будет такая большая, но ну, если, конечно, не будет там сверх температуру там от 40 градусов, например, а так в принципе предназначен он для широкого интервала температуры. Я, кстати, тоже сегодня еще общалась специально, а у меня такой вопрос возник, если у человека стоит кардиостимулятор, можно угу. мерить или нет? Я перезвонила, поинтересовалась, проконсультировала, сказали да. Ні, можна, а нужна, тобто не впливає, ну ті... рекомендують. Навіть рекомендують, да, так? Да. Тобто, якщо, наприклад, людина страждає, яка страждає на гіпертонію, десь поїде відпочивати чи на улюблену там дачу, наприклад, так, то краще брати із собою, і можна десь у затінку між справами все ж таки зробити виміри. Так, головне, як ви правильно нанесли, іменно сюди. пока самим датчиком нанести не как часы сюда, как вы показали правильно, mm -hmm. и некоторые э, фирмы рекомендуют измерять его на левой руке. Ну я смотрела информацию в принципе одинаково на правой и на левой, но если уж четко так соблюдать уже все все мини ми, ми, вот эти показания, то рекомендуют еще некоторые, опять же хочу повториться, на левой руке именно запястные. Ізміряти, ага. угу. за угу. п'яснення. І е, якщо навіть ви рекомендували більше молодим використовувати це, якщо немає ніяких вище перелічених переламів, якихось розтяжок, то можна і літнім людям користуватися Конечно, саме да. таким. В будь-якому зустрісті однозначно можна, тобто не обращайте увагу. Головне, правильно і зміряти давлення, а остальне тут більше міфов. Розговорів однозначно. Угу. Тобто, не те, що там, якщо в них там атеросклероз, не, не ті судини, то все одно, якщо правильно поставити, можна виміряти. Тиску. Ну, це, навірно, більше вопрос к врачам. Ну, я, опять же, консультурувалася. перед этим с врачом, профессором нашего университета. И он мне правильно сказал, как бы, говорит Инна, что в принципе, ну, ну, это, наверное, как бы грубо сказано, только врачи, говорит, я не видела атеросклероза, чтобы ампутировали руки. Ну, так вот скажем. Mm -hmm. То есть, в принципе, mm -hmm. атеросклероз, он больше действует на Сосуди большие і средние, а не на мелкі. То есть тонус, да, так, ролі. Ну, угу. Я вважаю, на дачі или в поїздку це хороший варіант. Тим більше ціни на славу тягу знижаються, вже Много фірм представлено. у Людей є, наприклад, там Паркінсон. Це буде якось впливати на тиск. Не знаю. на этот вопрос не могу ответить, не знаю, не могу ответить. Это к врачам. И это я не знаю. Тут нас и, взагалі у таким приладом можна користуватися довго. Е, це так один раз купив і на э, всю ну, родину. Ну, летить на 10, якщо його хранити в футлярі, в принципі, міняти батарейки, якісні батарейки, то да, 10 років однозначно. Чего следует берегти, от чего? Чем может он пострадать от там, не знаю, падения и таке інше? Вы знаете, я лично видела несколько видео, я не проверяла естественно, потому что это все оборудование нашей кафедры. Я видела некоторые фильмы, фирмы показывали видео, что даже бросали тонометр, но считают, это неправильно. но в любом случае он может упасть. И в принципе показывали, что измерение не а, погрешности не практически там ну, всего плюс-минус 5. Это достаточно маленькая погрешность. То есть, в принципе, вот современные тонометры даже допускается, что они могут упасть или попасть под воду. Ну, понятно, что их не держать очень долго, но если какие-то случайные то моменты, то допускается. Угу. Ну и на останок, какие еще поради вы можете дать, на что следует звертать увагу при выборе тонометра и что лучше на... а, Мне кажется, надо пойти в аптеку, Uh -huh. а, Передварительно, просмотрев информацию, четко определите, что вы хотите. Автомат, полуавтомат, механика. Посмотрите цены. И э, при выборе тонометра не стесняйтесь, провизор вам окажет квалифицированную помощь, э, он может померить давление и на себе, и на вас, это, наверное, более правильно. Но вы не должны смотреть, опять же, вот, очень мне нравится это, вот этот ответ, правильный, на эти показания, потому что вы верите тоже в состояние, так скажем, стресса. То есть вас провизор просто научит, как пользоваться, то есть mm -hmm. он покажет, э, как одевать манжету. То есть еще раз обратить внимание, что очень важно вот эти все различные метки артериум, чтобы здесь наносить. Как садиться, как здесь... <клес> подключать к, так, к этому коннектору, потому что, видите, вот здесь как бы есть маркировка, на некоторых нету маркировки, чтобы не перепутать, например, с электронным адаптером. Э, провизор на себе покажет, попросите, чтобы на вас показали, чтобы как бы как правильно мерить, но однозначно на показания сами не смотрите, это не значит, что плохой прибор. Придете дома и спокойно уже будете мерить. Угу. То есть, можно вымерять и прямо там в аптеке и спробовать все перевести. Конечно, это, квалифицированный провизор вам все покажет, расскажет и выберет, и вы для себя посмотрите, какой вам все-таки лучше. Угу. Для чего? Вы должны определиться для себя, может, для вас и членов вашей семьи. Как часто вы будете измерять а, давление? А, опять же, вот очень мне нравится так называемая вот эта туба, да, которая она. Вот Такая mm -hmm. вот плотная. Mm -hmm. Но опять же, если человек вот полный, она ему будет неудобная. Тогда, mm -hmm. возможно, купить тонометр, если человек нормальной комплекции с такой вот тубой, она очень удобная. А можно купить еще дополнительно, например, манжету, которая рассчитана на больший объем. Mm -hmm. То есть вы должны померить дома свой объем. И уже прийти четко, чтобы вы знали, какая у вас должна быть манжета. Это uh -huh. тоже очень важно. Uh -huh. Мне кажется, тут главное не внешний вид, потому что действительно внешние виды сейчас очень красивые тонометров, а обращать внимание на манжету. Это очень важно. Uh -huh. Я дякую вам, Інна Іванівна, і сподіваюся, що нас почули, наші глядачі. Ви будете тепер більш обізнаними, будете слідкувати за власним здоров'ям. І я тільки хочу побажати вам не займатися самолікуванням. Звертайтеся до фахівців і будьте здорові. На все добре!